Это у нас первый корпус, где мы планируем сделать, э, уже взрослая птица будет, в бролерах, в клетках. Э, клетки будут идти у нас четыре ряда, в два э, яруса. В этом примещении пока по ремонту у нас вот нет окон, э, стеклопа, ну мы обили пленкой. Э, будем делать потолок. Это у нас первое примещение, которое вот в очень в таком состоянии. Это наш склад где мы планируем держать зерно смеси, корма. Здесь будут стеллажи, и вот это именно помещение будет под склад. И этот корпус, где уже сделали окна, где уже более-менее э, сейчас утепились, и тоже подвели воду. Этот корпус мы планируем под молодняк. Тут тоже будут в два яруса клетки. И, ну, тут другие бройлеры, это которые с лампами. Сейчас пока в процессе, все в процессе ремонта. Сам ремонт мы считали около 120 тысяч. Когда мы выиграли сам проект, э -э, в ГО «Племя» нам выделили 10 тысяч, это был как призовой фонд, 10 тысяч гривен и 100 долларов. Вот как раз эти деньги пошли на аренду этого примещения. Каждый месяц мы платим аренду и коммуналку. Ми вже, от, виходить, тут третій, да, третій місяць пішов. Изначально тут було взагалі все в такому плачевном состоянии. Ми тут вичищали, выносили мусор. Ну, все наводили порядки. Мінно-вибухове поранення. Перебило одну кістку, в другу кістку вирвала. Виносили мене хлопці. На насілках десь кілометр три з половиною до точки відправки. Потім перевезли до штабу, там стояла скора, ну довезли до госпля, там уже мене отремонтували трошки. Врачі сказали, що ходити не буду. Ну, якось так розходився. мої Без них я довго не ходжу. Ходжу, на руска на спину сильно велика, бо так в мене залишилося. Ну, кістки в мене нема. Одна кістка перебита під коліном. Ну, Нічого, розходився, ходимо, а тепер працюємо. А з такою реабілітацією, ось як ми тут зараз будемо працювати, з такою реабілітацією ми скоро почнемо і бігати. Вдома було важко. Та й зараз вдома важко, як один. Так як я людина з села, ми держали і хазяйство, і робив я настройки і люблю я це діло. Плюс це робота, плюс це та сама реабілітація, плюс це колектив, в якому ми працюємо, сплочений. Саме головне початок. Він дуже важкий, тим паче, що на сьогоднішній день. лишнего анимаз звідки взять. Так что починаємо тянуться с того, чего можем. Як піде, то піде. Мне это дает чувство восприятия, что я помогаю бойцам, которые вернулись с фронта и которые не могут сделать то, -то что может... Ну, например, как я, как говорится. У меня, слава богу, руки, ноги целые, мозги более-менее, слуха нет, но это мелочи. У меня обширный обзор. Электрика, сантехника и все остальное, строительный, универсал. Поэтому я чем могу, тем помогаю. Мы взяли эту ферму в аренду для проекта «Экоферма ветеран», где висковые ветераны-инвалиды планируют выращивать и птичку, поставить теплицы, выращивать грибы. Одна теплица будет под зелень, лук, петрушка, укроп круглогодичная. И мы планируем на нижней Левать сделать еще со временем Пару корпусов, где будут утки, гуси. Также со временем тут планируется сделать как тактический зоопарк. Цель этого проекта адаптация, социализация ветеранов в суспильстве. Такой простер, как свой среди своих. Здесь именно братское взаимоотношение, потому что тут только ветераны, только те, кто прошли этот путь и которым нужна поддержка.